Украинская певица и сегодня выглядит довольно ухоженно, женственно и привлекательно. 75-летняя София Ротару поражает своей красотой. В открытом доступе нет информации о том, совершала ли знаменитость какие-то пластические операции, но если нет, то она безусловно обладает какой-то суперсилой, помогающей ей сохранять такую идеальную фигуру и подтянуть кожу на 8-м десятке. Сейчас в телеграм-канале «Старой папарацци» опубликовали снимок Софьи Михайловны 42-летней давности. На фото 33-летняя певица одета в платье с открытыми плечами и откровенной зоной декольте. У молодой Ротару объемные вьющиеся волосы и грустный взгляд. А кадр она попала вместе с Андреем Макаревичем и Сергеем Кавагоe. София Ротару и группа «Машина времени» на съемках кинофильма «Душа» 1981 года, говорится в подписи. Советская и украинская эстрадная певица вошла в историю благодаря своей творческой деятельности. Исполнительница хита «Червона рута» имеет звание Героя Украины, а также титул национальной легенды Украины. В настоящее время она уже не ведет такую активную гастрольную деятельность, как раньше, когда началась война. Ротару ясно дала понять, что она против кровопролитной кремлевской политики. Артистка времени от времени публикует в своем инстаграме информацию о том, что Россия обстреливает мирные города и убивает гражданских. На 8-м десятке эстрадная певица выглядит просто потрясающе. Ротару в свои 75 выглядит просто шикарно. Она удивляет стройностью, подтянутым лицом, шикарной улыбкой и бодрыми глазами. Если сравнить ее сегодняшнюю с ее же снимками почти полвековой давности, отличия сложно найти.